под винил нужно уложить 9-миллиметровую фанеру. Вот она. Тут даже есть помеченные шурупы, где сколько закручивать. Но я не знаю, на самом деле надо столько шурупов закручивать. Даже не знаю. Ну и самое главное, это, конечно, инструмент, чтобы это все обработать. Пару пил всяких у меня. Все желтое. Люблю желтый цвет. Ставьте лайки, ребят, подписывайтесь. Ремонты под ключ в Англии, ссылка в описании профиля.